Ушел ночью? Не можешь сказать, да? Ну, храп уже ушел, мама уже об этом говорила. Поэтому в будущем мы будем заниматься исправлением прикуса. После того, как она постепенно в течение месяца откроет рот, будет хороший прикус. Форма лица уже стала лучше. Mm -hmm. Так или нет? Зеркало смотрела на себя? Еще не смотрела. Мы, красив мы, но чувствуешь так, да, что лицо, лицо стало другое, нижняя челюсть mm -hmm. вышла вперед, подбородочек вышел. То есть будет все благополучно. Она будет еще в стационаре 3-4-5 дней. Отеки пройдут, заранее позаживают, и потом отпустим ее домой с рекомендацией заниматься разработкой открывания рта. В течение трех недель полностью раскроется рот и будет все в порядке. Мои коллеги, сотрудники кафедры, доценты, да, да, которые освоили эту хирургию, берут трансплантаты. Чтобы сэкономить время работы на лице, одна бригада работает на лице, вторая бригада она работает в области стопы. Таким образом, мы Укорачиваем время общей работы на полтора-два часа, потому что пребывание под наркозом или лишнее время никому не нужно, это плохо для пациента, поэтому мы максимально быстро стараемся работать. А у нее потом вот, не будет никак влиять мускромота какая-то? Она, она немножко быть, похромает, где-то недели три, потом хромота уйдет и будет бегать быстрее, чем мы с вами. Так что это время временное явление. Дело в том, что когда мы берем небольшую косточку и сустав со стопы, стопа временно утрачивает до 10-15% до своих функциональных возможностей. Это величина очень небольшая, и она потом компенсируется, восстанавливается. То есть дети бегают, прыгают, и все благополучно. Спасибо. Выздоравливай. Владислав Александрович необыкновенно творческий человек. Я знаю многих, не хочу никого обидеть, заведующих кафедрами хирургической стоматологии, но Владислав Александрович в плане обилия идей, научных идей и притворения этих идей в жизнь, конечно, превалирует над, над другими специалистами. Он необыкновенно творческий, необыкновенно смело порой и эффективно осуществляют эти свои идеи научные, притворяют в жизнь. У него очень много диссертантов, у него очень много молодежи, которые учатся у него этим, осуществлять эти идеи. В этом плане, конечно, Владислав Александрович очень выгодно отличается от других специалистов нашего профиля, естественно. Владислав Александрович необыкновенно большое внимание уделяет не только научным исследованиям, но и учебной работе. Очень много внимания уделяет. И те новинки, которые он есть, он всегда делится со студентами. Студенты всегда на научных студенческих конференциях докладывают эти новинки. И эти научные доклады, как взрослых профессионалов, так и студентов наших, получает всегда положительную оценку со стороны наших коллег. Это нужно совершенно серьезно и правильно отметить. Каждый год он проводит такие международные конференции. Действительно, учится постоянно. Порой мы удивляемся, как он успевает проводить такие конференции, приглашая специалистов не только Украины, но и зарубежных специалистов, издавая труды. Конференции, труды к съезду Вот недавно совсем был проведен Первый съезд челюстно-лицевых хирургов Который возглавлял Оргкомитет, который возглавлял профессор Маланчук, и блестяще прошел этот съезд, и приглашены были не только хирурги Украины, но и других стран хирурги, был международный характер этого съезда, и он издал солидные очень труды этого съезда, труды издаются практически ежегодно каждой конференции, это очень сложный вопрос подготовки, издания таких материалов, но он их успешно осуществляет. В последние годы человечество и медицина все больше обращаются к гуманности. И в медицине это имеет проявление в развитии биоэтики, биологической этики. То есть мы часть живого, живого мира этой планеты. Если человек, как наиболее агрессивно относящийся к внешней среде животное, будет уничтожать свою среду обитания, то мы уничтожим и себя, и свою собственную планету. И в плане понимания этого глобального э, представления, что ли, академик Сахаров написал, что разобщенность человечества грозит ему гибелью. Академик Моисеев э, сказал другие слова, что человечество подошло к порогу, за которым нужна и новая моральность, и новые принципы, и новый менталитет, и новая система ценностей. Это в полной мере относится не только к Минску, но и к любой стране, в том числе и, и к Украине. И поэтому на пятом курсе мы читаем большую лекцию, посвященную биоэтике. Основные положения этой лекции представлены здесь. Дальше на стенде мы можем посмотреть последние достижения научной нашей, нашей кафедры. Не все, конечно, но основные. Это различные реконструктивные операции на нижней челюсти, реконструктивные операции на средней зоне лица, взятие трансплантатов со стопы человека для пересадки на нижнюю челюсть, различные операции на суставе височно и нижнем челюстном и так далее. Несколько лет тому назад наша кафедра вместе с сотрудниками Института ортопедии и травматологии Академии наук Украины открыли новые костные клетки, которые обеспечивают быстрое сращение переломов нижней челюсти. Были получены защитные документы на это научное знание. И нужно сказать, что эта тематика, вот рост различных клеток, разные формой и так дальше. Эта тематика на Западе до настоящего времени еще не всем известна, хотя мы достаточно давно публиковали эту информацию. И если говорить вообще о наших достижениях, наших клеток, то возникает вопрос, почему нижняя щелюсть расстается за месяц после перелома, а нога за полгода. Именно потому, что на нижней щелюсти есть вот эта особая клетка костная. Которая дає швидке Поэтому, используя використовуючи клітку, ми можемо отримати нові високі результати лечения различных заболівань ліцевого черепа. Владислав має чудову родину, дружину стоматолога та четверо синів. Можливо, хтось із них, як і батько, присвятить своє життя медицині і навіть буде не менш славетним лікаром. Студенти дуже люблять свого професора. У цьому наша знімальна група переконалась, коли вони навперебій розповідали про вчителя. Медицина і здоров'я на сьогодні є однією з перспективних галузей не в плані фінансового, а в плані допомоги людям. Це дуже відповідальна людина, яка добросовісно ставиться до того, що вона робить, просто повертає життя вам. Просто вже були на не на одній операції, яку він виконував. Це було настільки вражаюче. Він ну, взагалі це ніби реконструкція людини. Це такі колосальні зміни, які повертали людям життя і усмішку, і нове ну, обличчя насправді. Великому неповідно, дуже цікаво і вона не знав, що таке може робити хірург і власне хірург-стоматолог. Велика глибокі знання. І не лише хірургічна матологія, а взагалі всієї медицини. Загалом Владислав Олександрович робить такі операції, які поодинокі, які роблять в світі, тому що дуже багато спеціалістів, які не в змозі робити ці операції. І ось Владислав Олександрович в своїх роботах в наукових він завжди показує, що і як він взагалі відсвітлює всі проблеми, які є в щелепно-лицевій хірургії. І намагається допомогти людям з їхніми проблемами. Зокрема, дуже е, велика кількість операцій, спрямовані е, на лікування людей з проблемами е, в нижньощелепного нижньощілепного суглобу. Е, недавно ми були в четвер ми були на операції з двостороннім кістковим манкілозом дівчинки 14 років. При цьому Владислав Олександрович блискуче, на нашу думку, виконав операцію. І ми бачили результати. Обличчя дівчинки зовсім змінилося, вона вже почала більше відкривати рух. Тобто є результати операції Владислава Олександровича, які ми бачимо на лице. Тому що в дівчинці було проведено не одну операцію, після якої були ускладнення, і які не дали гарних результатів. Люди, Надавця, ця людина ділиться своїми знаннями з молодшими поколіннями, тобто ніякої там в цьому немає, він допомагає. І персонал, який менше за стажем роботи, ділиться своїми знаннями, допомагає є науковим керівником всієї кафедри. Він контролює і чітко виконує всі наукові якби регалії. При цьому він завжди встигає прочитати новітню літературу, бути в інтернеті, працювати, працювати своїми колегами. Спостерігати, контролювати, як працюють і займаються студенти. Тобто, Владислав Олександрович займається і встигає скрізь Не лише діяльністю, а і практичною. в п'ятницю в суботу. У нас щелепно-лицевий конгрес, який був присвячений міжнародний, на якому Владислав Олександрович виступив як керівником і взагалі організатором цього заходу. І в результаті ми отримали дуже гарні. Враження, дуже велику кількість новітній інформації, яку ми будемо якби, намагатися застосовувати А можна назвати е, В'ячеслава Олександровича єдиною журіння? Однозначно. Однозначно. Це його покликання. Можна Я... сказати, що він є справжнім професором, людина, яка володіє великим, великим багажем теоретичних знань, величезним багажем практичних навиків. І яка вдається поєднувати не тільки наукову діяльність, а й думаю, По-перше, він, ну, по він гарна людина. Адже це, це дуже важливо бути людиною, а потім бути професором чи лікарем. Дякую. Ну це європейське. Да, професор європейського рівня, можна так сказати. <рес> Перспективи любого керівника колективу, вони обусловлені той командою, яка є у этого керівника. В последние годы, когда наметились финансовые улучшения в нашей области, и когда молодые люди уже меньше бегут в стоматологии именно к деньгам, к протезированию зубов, а стали обращаться уже к хирургии, сегодня перспективы, мне кажутся, более благоприятными. Раньше молодые люди, заканчивая институт, они стремились прежде всего к наиболее денежной специальности. Раньше это была ортопедическая стоматология, сегодня, допустим, ортодонтия, либо детская, терапевтическая, но для того, чтобы каким-то образом стать интересным специалистом в хирургии, нужно потратить, ну, по крайней мере, 15 лет после института в хорошем месте, под хорошим руководством, для того, чтобы научиться самому что-то делать. А хочется сегодня? Сегодня хочется и шампанское выпить, сегодня хочется и на Мерседесе поехать, и виллу на Багамских островах и так дальше. Поэтому молодежь в силу своего возраста и особенностей временных возрастных, особенностей характера, раньше бежала только в ортопедическую стоматологию. Зубы ставить, делать протезы. Возникает вопрос, кто из людей хочет иметь протез головы, сердца, печени, почек? Кто? Никто. Все хотят иметь здоровую голову, здоровое сердце, здоровые суставы, желудок и так далее. Но почему-то наше население готово платить большие деньги за протез зуба. Не за, не, не за сбережение зуба органа, а за протез органа. Население наше готово платить большие деньги за пересадку сердца, за железное сердце искусственно, но не за сохранение своего собственного здоровья. Когда менталитет нашего народа изменится, и мы будем блюсти собственное здоровье, делать по утрам зарядку, правильно питаться, режим труда отдыха, правильные взаимоотношения друг с другом, начальство и подчиненных, вот тогда мы начнем ценить свое здоровье, ценить самое себя, будем ценить свою жизнь, вот тогда наступит время профилактической медицины, и тогда мы перестанем терять органы, мы тогда перестанем терять зубы, потому что мы будем их сохранять, и тогда вопросы сегодняшней медицины изменят свою актуальность. Тогда ортопеды, протезисты зубов, протезисты сердца, протезисты э, суставов, печени, почек, они будут не нужны, потому что люди будут в большей мере здоровы. И тогда возникнет более высокая оценка врачей, которые занимаются коррекцией, допустим, генетических аномалий. Травм а это хирургия. То есть акценты изменятся. И тогда наша хирургия будет более оценена людьми во всех отношениях. И вот сегодня люди, которые это понимают, из числа молодежи нашей, сегодня такие люди на кафедре уже есть. Они же работают над совершенством своих знаний, работают над кандидатскими диссертациями. И я полагаю, что это новая группа людей. Их может быть еще не очень много, но они уже есть и не работают активно. И они, конечно, придя в мир с новым мировоззрением, с новым мироощущением, с новыми человеческими ценностями, они вот и являются тем, той перспективой, которую я вижу у нас на кафедре. Владислав Александрович Маланчук, маэстро медицины.